Всем привет, дорогие друзья, с вами снова я, Варя, это снова моя любимая рубрика «Алмазный строитель». Ну а мы начинаем, и тема у нас Fireplace. Наконец-то мне в полной мере пригодился именно сам урок английского языка, а не просто знание языка. Потому что как раз около месяца назад мы проходили тему всякой мебели, в том числе Fireplace. Или же, кто не понял, камин. Так что будем делать камин. Так, огонь сделаю. Ну и что так вот все. Так, я сейчас выбираю нужные мне блоки. И параллельно ковыряюсь в носу, вам это знать не обязательно. В этом вся я как бы... Блин, пока я тут с вами болтала, уже 3,5 минуты осталось. Надо быстрее строить этот грёбаный камин. Я не очень хорошо знаю, как выглядит камин, потому что вживую его ни разу не видела. Неважно. Или видела. Не помню. Даже если видела, я не запомнила. Потому что моя память — это вообще как бы что-то отдельное. Я существую отдельно от своего мозга. У моего мозга там вообще как-то своя атмосфера, он там что-то вообще чем-то занимается. Что делает, вроде как заставляет сердечко биться и говорит на этом говорите мне спасибо. Все, мои функции на этом закончились, как бы, что вы вообще от меня хотите? Я как бы хочу от моего мозга, чтобы у него память была нормальная. А у него она не нормальная, если что. Так, мне сейчас нужны кирпичные ступеньки. Так вот. И вот так вот. Гениально, по-моему. Так. Далее. Так, ладно. Надо как-то... Нет, не так. Черт. Черт. Быстрее. Черт. Я нихуяшечки не успеваю, я так вам скажу. Не ни хренашечки, а нихуяшечки. Потому что я вообще ничего не успеваю. Мне еще пол надо поменять, еще что-то. Жесть. Еще мне какие-то уведомления приходят. Наверное, мама спрашивает, делаю ли я уроки. Надеюсь, мама не смотрит это видео, потому что я ей писала, что я делаю русский, но я нихуя не делаю русский. Я это ей писала в 19:10. Сейчас 20:16, она приедет примерно в 20:30. Пожелайте мне удачи. Пожелайте мне не особо мучительной смерти, в общем-то. Так. Ща. Так. Флур. Флур. Извините, что замолчала, просто я задумалась, какая именно команда там используется. Так, черт. Вы не обращайте внимания на то, что я как бы взяла это самое... Как его там? Блять. Ну да, точно. Ща. На то, что я взяла настолько много блоков одинаковых. Просто у меня такой глюк, что рука, когда я вхожу в чатик, перескакивает в какое-то рандомное место. И мне проще всю быструю панель инвентаря заполнить одним и тем же блоком, чтобы сет пола сделать. Итак, переходим к голосованию. Что это за хуйня вообще?
Бред какой-то, короче, непонятно, что это такое. Это платформа, на которой куча костров. Нет. Нельзя так просто делать. Я построила камин. Ну, еще рядом поставила костер, ну, чтобы был. Как бы. Но это именно что костер, а не камин. Тут что? Можно было так. Я не ищу легких путей. Ну да. Я не успела оценку поставить. Ну ладно. Так, дальше. Дальше. Слишком много костров. Вот это... За это я бы вот так поставила, но за это вот так. Если бы их накрыли, был бы виден только дым, то ладно. Но их ни хренашеньки не накрыли, и это не считается адекватным, нормальным камином. Но здесь есть деревья, это просто вот здесь как бы построили сам камин, и просто вот они помогают имитированию огня и дыма. Нет, это я не считаю камином. Это костер, окруженный блоками древесины. И не более того. Это не камин. Вот если бы они закрыли верх и сделали бы трубу, через которую выходил бы дым, и тут решетку, то я бы, может, поставила такую оценку. Ну и здесь тоже какая-то херня очередная. Какой-то мостик. Да. Мостик и костры. Где вы тут видите камин? Скажите мне. О, мое творение. Мое творение. Как я вижу, оценки средненькие. Дальше. Да давай что, грузись. Так. Да блин. Как бы. Ладно. За дом. Ну, дом не нужен был просто камин. Без этих ебаных костров. Вы скажете, что я поставила костер, но я же построила камин нормальный и где-то сбоку поставила костер специально для придурков. Дымоотход забыли сделать. Поздравляю, скоро мы все нахер задохнемся. И это был не камин, а просто 2 костра в доме. Да. Что это вообще такое, нахуй, блядь? Надо пожаловаться, чтоб было. Не знаю. На что-то пожалуюсь. И я не занимаю никакое из 3 мест. Обидно, дорогие друзья. Очень и очень обидно. Ну, в общем, ладно. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на мой канал. Если вы еще не подписаны, ставьте лайки. С вами была Варя. Всем удачи и всем пока-пока. До новых встреч.